Ребят, всем привет! Сейчас скоро начнется гроза. Сейчас уже через часик или 2 часика обещали грозу. Сегодня утром было как потно, просто очень жарко. И видите вот эти вот тучи? По-моему, эти тучи это сама гроза. Ладно, а я пока что буду ждать грозу. А если вы живете тоже где-нибудь в Туле или в Щекино, то пишите в комментах, будет ли у вас гроза. И пока.